Алексей стоял у окна своей маленькой квартиры в центре Москвы, когда раздался стук в дверь. Он открыл ее и увидел Дмитрия, своего тайного возлюбленного, с пистолетом в руке, направленным на него. Но вместо выстрела Дмитрий упал на колени, признаваясь, что это была подстава от его собственной семьи. И теперь их жизнь изменилась навсегда. Сердце Алексея колотилось как барабан. Он не мог поверить своим глазам. Дмитрий, всегда такой уверенный и скрытный, теперь выглядел сломленным. Его глаза были полны слез. «Прости меня, Леша. Они заставили меня. Но я не смог. Я люблю тебя», — прошептал он, опуская оружие на пол. Алексей, 25-летний художник с тонкими чертами лица и зелеными глазами, всегда мечтал о свободной любви. Но в России это было опасно. Он вырос в либеральной семье интеллигенции, где искусство и свобода были ценностями. Но даже здесь гомофобия витала в воздухе, как густой туман. Дмитрий же, 28-летний бизнесмен с атлетическим телосложением и строгим взглядом, происходил из консервативной семьи из Подмосковья, где отец был бывшим военным, а мать — верующей православной. Их встреча произошла год назад на выставке современного искусства, где Алексей экспонировал свои картины, полные скрытых намеков на ЛГБТ-темы. Дмитрий пришел туда по работе, но ушел с номером телефона Алексея. С тех пор их отношения развивались в тени. Встречи в укромных кафе, прогулки по ночным улицам, где никто не мог их узнать. Алексей хотел открытости, но Дмитрий всегда останавливал. «Ты не понимаешь, Леша. Моя семья уничтожит меня. И тебя заодно». Теперь, с пистолетом на полу, все вышло на поверхность. Отец Дмитрия, узнав о их связи от анонимного доноса, решил исправить сына радикально. Он нанял людей, чтобы инсценировать ограбление. Но Дмитрий не выдержал. Он рассказал все Алексею, рискуя всем. Они хотят, чтобы я женился на дочери друга отца, чтобы нормализоваться. Но я не могу больше лгать. Алексей помог Дмитрию встать, обнял его крепко. В тот момент он почувствовал прилив адреналина, это был не конец, а начало настоящей борьбы. Они решили бежать в ту ночь. Но Москва не отпускала так легко. Пока они собирали вещи, раздался звонок в дверь. Это был отец Дмитрия, Иван Петрович, с двумя крепкими парнями за спиной. «Дмитрий, сынок, выходи. Мы поговорим по-мужски». Голос был холодным, как зимний ветер. Алексей замер. Но Дмитрий шагнул вперед. «Папа, это моя жизнь. Я люблю его». Иван Петрович рассмеялся горько. «Любишь? Это болезнь. Сын, мы тебя вылечим». Конфликт разгорелся мгновенно. Отец схватил Дмитрия за руку, пытаясь увести. Но Алексей вмешался, оттолкнув его. «Оставьте его в покое!» — крикнул он. Парни набросились. И в драке Алексей получил удар в лицо.
Кровь хлынула из носа. Дмитрий вырвался. Помог Алексею встать. И они заперлись в квартире. «Мы вызовем полицию», — сказал Алексей. Но Дмитрий покачал головой. Полиция на их стороне. В России такие, как мы, не защищены. Они просидели всю ночь, слушая стуки в дверь, планируя побег. Утром отец ушел, но оставил записку: «Ты мертв для нас, если не вернешься». Это был первый удар. Дмитрий потерял семью, работу, а отец владел компанией. Где он работал? Алексей, в свою очередь, начал замечать странные взгляды соседей. Кто-то донес. Их любовь, казавшаяся крепкой, теперь трещала по швам под давлением реальности. Алексей предложил уехать в Санкт-Петербург, где у него были друзья в ЛГБТ-сообществе. Но Дмитрий колебался. А если они найдут нас? Я не хочу, чтобы ты пострадал из-за меня. Внутренний конфликт Дмитрия рос, любовь против долга перед семьей. Он вспоминал детство, когда отец учил его быть мужчиной, а мать молилась за его душу. Теперь он предатель в их глазах. Алексей же боролся с собственной совестью. Он знал, что настаивать на открытости значит рисковать жизнью Дмитрия. Но молчать значило жить в лжи. Они провели неделю в напряжении, скрываясь у друзей Алексея. Там, в маленькой коммуналке, они впервые поговорили по-настоящему. «Почему ты не ушел раньше?» — спросил Алексей. Дмитрий вздохнул. «Я боялся. Боялся потерять все. Но теперь я потерял. И это освобождает». Однако свобода имела цену. Друзья Алексея предупредили: в России закон против нас. Пропаганда, и вас посадят. Кульминацией недели стал звонок от сестры Дмитрия, Ольги. Она плакала: «Брат, вернись. Мама в больнице от стресса. Это из-за тебя». Дмитрий сломался. Слезы текли по щекам. «Я должен поехать к ней». Алексей схватил его. «Нет. Это ловушка». Но Дмитрий ушел, оставив Алексея в одиночестве. Тот вечер был полон сомнений. Алексей рисовал, пытаясь выразить боль, картина с двумя фигурами в тени Кремля, разрываемыми цепями. Когда Дмитрий вернулся ночью, он был бледен. Мама сказала, что любит меня, но только если я исправлюсь. Отец ждет свадьбу. Алексей почувствовал предательство. «Ты идешь на это». Дмитрий отрицал. Но в его глазах была неуверенность. Они легли спать в объятиях. Но сон не шел. Утро принесло новое решение — бороться вместе. Но давление нарастало. Дни превратились в недели напряженного существования. Алексей и Дмитрий переехали в съемную квартиру на окраине Москвы, подальше от глаз семьи. Но тени прошлого следовали за ними. Дмитрий потерял работу. И теперь они жили на сбережения Алексея от продажи картин. «Я найду что-то», — уверял Дмитрий. Но в его голосе сквозила неуверенность. Он начал пить по вечерам. Вспоминая отцовские упреки,
Ты позор семьи. Алексей пытался поддержать. Но его собственные демоны просыпались. Он вырос без отца. Мать умерла рано. И искусство стало его убежищем. Теперь любовь к Дмитрию ставила под угрозу все. Однажды вечером, возвращаясь с выставки, Алексей заметил слежку. Черный автомобиль следовал за ним. Он ускорил шаг. Сердце билось. Дома он рассказал Дмитрию: «Твоя семья не отступит». Дмитрий кивнул: «Я знаю». Отец нанял детектива. Это был поворотный момент. Они решили противостоять. Дмитрий позвонил отцу: «Оставь нас в покое. Или я уеду из страны». Иван Петрович рассмеялся: «Куда?» «В Европу. Там ты никто». Разговор закончился угрозами. Алексей предложил обратиться в ЛГБТ-организацию. Они помогут с защитой. Но Дмитрий боялся огласки. Если это выйдет в СМИ, меня уничтожат. Внутренний конфликт разрывал его: любовь или безопасность. Он вспоминал школьные годы, когда друзья дразнили педиком за интерес к искусству. Теперь это стало реальностью. Алексей же сталкивался с общественным давлением. На работе в галерее коллеги шептались: «Ты с тем парнем. Будь осторожен. Закон строгий». Высокий накал пришел с визитом Ольги. Она пришла тайком: «Брат, мама умирает от горя. Вернись». Дмитрий обнял сестру. Слезы текли. «Я не могу жить ложью». Ольга посмотрела на Алексея с ненавистью: «Это из-за тебя. Ты совратил его». Алексей вспыхнул: любовь не совращение. Конфронтация переросла в крик. Ольга ушла, пообещав: отец все узнает. На следующий день Дмитрий получил письмо от адвоката: семья подает в суд за моральный ущерб. Это было абсурдно. Но в России возможно. Они наняли юриста из ЛГБТ-сообщества. Но цена была высокой. Алексей продал несколько картин, чтобы оплатить. «Это наш бой», — сказал он. Но внутри он сомневался, стоит ли. Дмитрий начал отдаляться, проводя дни в раздумьях. Может, я ошибся. Может, я не такой. Алексей почувствовал удар. «Ты жалеешь о нас?» Ответ пришел в форме предательства. Дмитрий встретился с отцом тайно. Он вернулся поздно, пахнущий алкоголем. Я согласился на встречу с той девушкой. Только встреча. Алексей был в шоке. «Ты предаешь меня?» Они поссорились впервые по-настоящему. Дмитрий кричал: «Я пытаюсь спасти нас. Если я женюсь фиктивно, они отстанут». Алексей ушел, хлопнув дверью. Он бродил по ночной Москве, думая о разрыве. Утром Дмитрий извинился: «Я не могу без тебя». Они помирились. Но трещина осталась. Давление общества усилилось, анонимные угрозы в соцсетях. Гей — это грех. Алексей потерял клиента из-за слухов. Их любовь превращалась в войну. Дмитрий решил: мы уедем в Питер. Переезд стал спасением, но и испытанием. В поезде Дмитрий признался: «Я боюсь. Леша. Боюсь потерять тебя».
Алексей сжал его руку, мы вместе. В Петербурге они нашли приют у друзей. Но прошлое нагнало. Отец Дмитрия приехал с полицией, обвиняя в пропаганде. Арест был близок. Они спрятались, планируя эмиграцию. Цена — оставить все. Алексей пожертвовал карьерой. Дмитрий — семьей. Внутренние муки росли, правильно ли? В Санкт-Петербурге воздух казался свежее. Но давление не ослабевало. Алексей и Дмитрий поселились в маленькой квартире у Невы, где друзья из ЛГБТ-сообщества помогли с работой. Алексей устроился в местную галерею. Дмитрий — фрилансером в ИТ. Но звонки от семьи не прекращались. Мать Дмитрия звонила ночами. «Сынок, вернись. Бог простит». Дмитрий вешал трубку. Но потом плакал. «Они сломали меня», — шептал он. Алексей утешал. Но его собственные сомнения росли. А если он вернется к ним? Конфликт обострился на встрече сообщества. Там Алексей встретил старого друга. Сергея. Открытого гея. Борца за право. Сергей посоветовал: расскажите вашу историю публично. Это поможет многим. Дмитрий отказался: нет. Это уничтожит мою семью. Спор перерос в ссору. Алексей обвинил: ты все еще стыдишься нас. Дмитрий ушел, оставив Алексея в раздумьях. На следующий день Дмитрий встретился с Сергеем тайно. Он искал совета. Но Сергей флиртовал. Ты заслуживаешь лучшего, чем прятаться. Дмитрий отстранился. Но поцелуй случился, но вина сожрала его. Вернувшись домой, он молчал. Но Алексей заметил. Что случилось? Дмитрий сломался, я поцеловал его. Прости. Алексей почувствовал, мир рушится. Предательство. После всего. Он ушел к друзьям, оставив Дмитрия в одиночестве. Дни раздельного проживания были пыткой. Дмитрий осознал цену, потерять Алексея значило потерять себя. Он написал письмо: «Я ошибся из страха. Но люблю только тебя». Алексей прочитал, но не ответил сразу. Его внутренний конфликт — простить или уйти? Он вспоминал первую встречу. Искру в глазах Дмитрия. В итоге он вернулся: мы преодолеем это. Но доверие подорвано. Общество добавило масла в огонь. В Петербурге прошла акция против ЛГБТ. И отец Дмитрия приехал поддержать. Он увидел сына на улице случайно. «Ты все еще с этим?» — прошипел он. Дмитрий встал: «Да. И горжусь». Отец ударил его. Толпа зааплодировала. Полиция вмешалась. Но на стороне толпы. Дмитрий попал в участок. Алексей примчался. Заплатил штраф. «Это цена нашей любви», — сказал он. Они решили эмигрировать в Германию, где друзья помогли с визой. Но процесс был долгим. В это время мать Дмитрия умерла. Он узнал из звонка Ольги: «Ты убил ее». Дмитрий сломался. «Вини себя. Если бы я не ушел». Алексей держал его: «Это не твоя вина. Это система». Похороны стали испытанием.
Дмитрий поехал тайно. Но отец выгнал: ты не сын мне. Боль была невыносимой. Вернувшись, Дмитрий изменился, стал замкнутым, депрессивным. Алексей боролся, чтобы спасти отношения. Мы уедем. Начнем заново. Но виза задерживалась. Давление привело к новому кризису. Дмитрий начал думать о суициде. Зачем жить в таком мире? Алексей нашел записку. Вмешался вовремя. Ты нужен мне. Это стало поворотом, они обратились за помощью к психологу в сообществе. Сеансы раскрыли глубины, травмы детства. Страх отвержения. Дмитрий осознал: я должен принять себя. Алексей тоже: я слишком давил на открытость. Их связь укрепилась. Но цена была высока: потерянные годы. Здоровье. Высокий накал пришел с одобрением визы. Но перед отъездом Ольга приехала. Брат, прости. Я люблю тебя таким. Примирение. Нет. Она принесла ультиматум от отца: вернись. Или потеряешь наследство. Дмитрий отказался: моя жизнь моя. Отъезд был эмоциональным. В аэропорту слезы. Объятия. Мы свободны, сказал Алексей. Но в глазах Дмитрия была тень. В Берлине жизнь казалась раем после ада России. Алексей и Дмитрий поселились в маленькой квартире в Кройцберге. Районе, полном разнообразия. Здесь они могли держаться за руки на улице, не оглядываясь. Алексей нашел работу в галерее, выставляя картины о борьбе ЛГБТ в России. Дмитрий устроился в IT-компанию, где коллеги знали о его ориентации и поддерживали. Но шрамы не заживали. Ночи полны кошмаров. Дмитрий видел отца, отвернувшегося. «Я предал их», — шептал он. Алексей боролся с собственной виной: если бы я не настаивал. Он начал терапию, где раскрыл страх потери. Их отношения эволюционировали: больше честности, меньше тайн. Но прошлое нагнало в форме письма от Ольги: отец болен. Он хочет увидеть тебя. Дмитрий колебался: должен ли я поехать? Алексей поддержал: если хочешь, поедем вместе. Это был тест на прощение. Поездка в Москву стала риском. Они прилетели инкогнито. В больнице отец лежал слабый. «Сын, прости», — прошептал он. Дмитрий заплакал: папа, я люблю тебя. Но я такой, какой есть. Иван Петрович кивнул: я ошибался. Страх слепил меня. Примирение. Частичное. Мать мертва. Но отец признал ошибку. Однако общество не изменилось, друзья отвернулись. Узнав. Вернувшись в Берлин, Дмитрий изменился, стал активным в ЛГБТ-движении, помогая эмигрантам из России. Но цена — отчуждение от корней. Алексей заметил: ты жалеешь? Дмитрий отрицал, но внутри боролся. Новый конфликт. Алексей получил предложение выставки в Москве. Это шанс показать правду. Дмитрий испугался: там опасно. Спор, безопасность в ЕС. Активизм. Алексей поехал один, рискуя.
В Москве его арестовали за пропаганду, картины сочли провокационными. Новость потрясла Дмитрия. Он полетел спасать, используя связи. В тюрьме Алексей выдержал допросы. Но сломался внутри, стоило ли? Дмитрий заплатил взятку. Вытащил его. «Никогда больше», — сказал он. Это укрепило их, но добавило травм. В Берлине они женились символично. В кругу друзей. Счастье. Но с горечью. Ольга приехала на свадьбу, я горжусь тобой. Но отец не смог. Давление семьи ослабло. Но общество России осталось враждебным. Дмитрий начал писать мемуары, раскрывая историю, чтобы помочь другим. Алексей поддержал, но боялся реакции. Кульминация, книга вышла, вызвав скандал в России. Угрозы, но и поддержка. Дмитрий стал символом, но потерял анонимность. Цена свободы — видимость, сказал он. Алексей гордился, но видел усталость в глазах. Их любовь выдержала, но с потерями здоровья. Друзья. Родина. Внутренние муки, правильно ли выбрали? Новая жизнь принесла спокойствие, но и размышления. «Мы выиграли?» — спросил Дмитрий. Алексей улыбнулся. «Мы живы». Но тени остались. Годы в Берлине текли. Но эхо прошлого эхом отдавалось. Алексей стал известным художником. Его выставки о ЛГБТ-борьбе привлекали внимание. Дмитрий возглавил НПО, помогая беженцам. Но успех имел цену, постоянные угрозы от российских троллей. «Предатели», — писали они. Дмитрий игнорировал. Но внутри болело. «Я потерял страну», — признавался он Алексею. Конфликт вспыхнул. Когда Ольга позвонила, отец умирает. Хочет увидеть тебя. Дмитрий поехал. Алексей с ним. В Москве отец на смертном одре. Прости. Сын. Я был слеп. Слезы. Прощение. Но после похорон Ольга раскрыла: наследство твое. Но только если вернешься. Искушение, деньги на НПО. Дмитрий отказался, моя жизнь здесь. Вернувшись. Он сломался, депрессия вернулась. Зачем все это? Алексей поддерживал. Но устал. Их отношения напряглись, меньше близости. Больше споров. «Ты жалеешь о нас?» — спросил Алексей. Дмитрий отрицал. Но сомнения росли. Поворот. Старый друг Сергей приехал в Берлин. Он флиртовал снова. Дмитрий устоял. Но рассказал Алексею. «Я верен тебе». Это укрепило доверие. Но общество добавило: в России приняли новый закон против ЛГБТ. Друзья в опасности. Дмитрий организовал помощь. Рискуя. Алексей предложил усыновить ребенка, наша семья. Дмитрий согласился. Но процесс был сложным. Успех — мальчик из России. Счастье. Но с вызовами, воспитание в свободе после травм. Мы дадим ему то, чего не имели, сказал Дмитрий.
Но прошлое ударило, анонимный донос в Россию, обвиняющий в похищении. Бред. Но расследование. Они боролись в суде. Выиграли. Но стресс подорвал здоровье Дмитрия, инфаркт. В больнице он сказал: «Без тебя я бы сдался». Выздоровление стало новым началом. Алексей осознал цену, их любовь — вечная борьба. Но они вернулись к активизму. Но осторожнее. Кульминация — выставка Алексея в Берлине с картинами о их истории. Успех. Но критика из России. «Мы меняем мир», — сказал он. Жизнь стабилизировалась. Но с размышлениями о выборе. Около 850 слов, Уэйт. This is under. Butter just 2000 BY expanding. Расширяю, добавлю детали о повседневной жизни. Внутренних монологах. Прошли годы. И Берлин стал домом. Сын. Миша. Вырос в любви, зная историю родителей. Но подростком спросил: почему мы уехали из России? Дмитрий рассказал правду. Слезы в глазах. Из-за любви. Миша понял. Стал активистом. Но те не вернулись, Ольга умерла. Оставив письмо: «Брат, я всегда любила тебя». Дмитрий сломался. Вини себя за разрыв семьи. Алексей утешал: ты выбрал жизнь. Внутренний конфликт, правильно ли? Финальный кризис, предложение вернуться в Россию, где законы смягчились слегка. Может. Поможем на месте, предложил Алексей. Дмитрий отказался, слишком больно. Спор, прошлое vs. будущее. Они решили остаться. Но помогать Рематли. Их любовь выдержала 20 лет вместе. Но цена — потерянные родные. Травмы. В конце Дмитрий спросил, было ли это правильно. Алексей улыбнулся: да. Потому что мы свободны. Кто прав? Те. Кто борется открыто, рискуя всем. Или те, кто прячется, сохраняя мир,